Как я люблю часы моей работы, когда кругом все затихает вдруг. Все сковано очарованием ночи, и только я одна, непобедима. Торжественную службу начинаю. Перед моим незримым алтарем летят минуты, и я им не внимаю. Вот полночь бьет работы лучший час. Так звонко бьет, что тишь затрепетала. Быстрее в моих руках забегало перо. Идут часы, куда они несутся? И ночь осенняя мне кажется короткой. Ночное бдение не страшит меня. Оно мне не грозит, как некогда грозило неверную и черной рукой. А манит ласково, как юное видение. Перед рассветом ночи еще черней. Пора и свет гасить, чтобы его рассвет не пристыдил своим сиянием. Погаснет лампа, но глаза пылают. Когда же сумерки в окно тихонько заглядывают серые, и вещи вдруг начинают выступать из мрака. Меня внезапно побеждает сон. А утром в зеркале своем я вижу глаза усталые и бледное лицо. И в памяти тревожно промелькнет знакомая мне с детских лет легенда про перелесника. Бывало, говорила нам малым детям старая бабуся. Жила-была беспечная девица, про девушку беспечную, что долго за прялкой перед праздником сидела и не молилась, просьбам не внимая, и не ложилась спать. И вот зато к ней поначалу являлся перелесник, не призраком являлся и небесом. Влетал в окно падучую звездою и превращался в стройного красавца, пленявшего речами и глазами. Он дорогие приносил подарки, дарил ей ленты, убирал цветами, невестой звал и косы расплетал ей. Речами нежными он отравлял ей сердце и поцелуями ей душу вынимал. Чуть раздавался возглас петушиный, вдруг исчезал коварный перелесник, и девушка в цветах вся засыпала сном каменным. А после целый день ходила бледная, как привидение, и все ждала, что вновь настала ночь, чтоб с перелесником опять вести беседу. А те беседы кончились бедой. Да кто ж, бабуся, был тот перелесник? Старуху спрашивала я. Она всегда крестилась, только повторяя. Да не в дому и не при малых детях, не при святом бы хлебе называть. Не думай на ночь ты о нем, приснится. И я тебя послушалась, бабуся, и никогда не думаю я на ночь про перелесника, лишь зеркало мое мне про него напоминает утром. Мечта не предай, по тебе я так долго томилась. Столько безрадостных дней, столько бессонных ночей. А теперь я молю всей последней надеждой и силой. О, не угасни, светильник бессонных очей. Мечта не предай, ты так долго лила свои чары. Жадное сердце насыщено ими до дна. Не оторнут меня от тебя никакие кошмары. Мне ни мука, ни самая смерть не страшна. Для тебя я давно от других отказалась мечтаний. А теперь я не грезу, а жизнь я свою отдаю. Пробил час, и в душе своей я поднимаю восстание. Не свернуть мне с пути, на котором стою. Жизнь за жизнь, только так. Пусть мечта моя станет живою. Слово оденется в плоть, если живое оно. Кто моря переплыл и кто жег корабли за собою, с новым добром возвратиться тому суждено. Раньше мечта, ты парила орлом надо мною. Буду сама я летать, мне свои крылья отдай. Буду дышать я огнем, твоей лучезарной весною. Если ж погибнуть придется, пускай.